Скажите, что происходит? Почему? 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 Смотрят, там, они, где анархия, там беззаконие, чтобы знали. А вы они оторвут морозы. Вы, вы сказали, чего они Обещали, на вы, на идите, вы должны защищать. Раз они раз. вот это вот... Мы Водить. против повышения тарифов Очень на железной дороге. Вы что, за повышение тарифов? Нет. А как а мы чего, будем ездить, а как чего? вы будете Пришли. ездить в другие города? Я не понимаю. Вы с Если... собой украинский прапор. А. Надо а, а почему не спекуляция? Да, да, да. В чем? А вот там вот вот обращение у меня забрали. Сюда. Найдите слово спекуляции сюда. в этом обращении. Идите, где, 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 Найдите сюда, хоть одно слово спекуляции. Иди, я вот, не понимаю. в давно вылечил. Да. А, это ты нападал. Ну так зачем? Одесс, Это Одесский. Вот это, одесский. это с этой херню, это Одесский. Одесский. одесский, одесский Когда поменяли, да. будет другой. Я это не понимаете. понимаю. Это, одесский. Это не, это, это не одесский. это не Одесский. Это ублюдки, которые сейчас сидят в мэрии. Офицеры а ССР. ССР. Обращайтесь в мэрию. Да. Граждане, еще раз говорю, вы что-то перепутали. Мы против подъема тарифов. Мы за то, что если приезжает менеджер западный что-то делать, пусть борется с коррупцией, а не перекладывает проблему Укрзалезницы на конечных потребителей, на нас, на граждан Украины. И в чем вы против? Я не понимаю. Почему вы против этого? Повышение тарифов это еще не, рейтинг, тариф, это, это, это еще не коррупция, это всемирный процесс, по который, чтобы вы знали, повышение тарифов. он, он тариф. пришел, он сказал, я иду бороться с коррупцией. Здесь есть много полчун, здесь есть много внутренних резервов, их разворовывают. Мы поборемся с коррупцией и все будет нормально, будет работать укоризнитель. Да, но вы... бороться с коррупцией не обязательно одновременно являться Слушай... приверженцем страны агрессора. И в ходить, это кто ходит а а просто... в Россию? Ребята, что вы тут вливаете? То есть -то я